Всем привет, с вами я, Гейммастер. Сегодня я... так это плохо говорить, но я бездомный. Да уж, у меня осталось последних $8. Ну а что мне еще делать надо? Вот тут мое место спальное, ладно? Тут старая кровать, я ее нашел. Тут, в этой заброшке. Мне тут холодно что-то. Вот тут у меня вентилятор сломанный. В принципе, еще лето. Зима не наступила. Пойдемте. Опа, смотрите, это что такое? О, кирка. Блин. Так, сейчас. Кирку. Что это такое? Что это? Что это? Кошелек? Это кошелек. Давайте его поставим, откроем. Да, это ж кошелек, смотрите. Сколько тут денег? $19, ой, и какая-то книжка, паспорт. Что это? Семен Николаевич, 1987 год. Это паспорт. Нужно его выкинуть. Этот кошелек. Ну, паспорт-то надо оставить. А вот этот ящик, точнее кошелек, выкину. Все. О, что это за магаз? Магазин. Здравствуйте. У вас есть что-то, одежда какая-то? Да, есть. Давайте посмотрим, какие у них одежды есть. Что они продают? Ой. Ты обмениваешь. Я не хочу. Мне нужно купить жрачку, а не обменивать. Я так жрать хочу. Опась. А что у тебя еще есть? А нет, больше ничего нет. А у тебя что? Опа. Железная лопата. Может, потратим? Купим. А это что? Ну, выбор у них маленький. Пока. Зато штаны есть. Да уж. О, знаете что? Давайте дождемся ночи и ограбим дом. Хотя нет, меня посадят. Ладно, пойдемте это в конуру вернемся нашу. Вот эту вот заброшку тупую. Так. Где? А вот. Еще это лопата умеет делать. Ладно. Да уж. Мы нашли кошелек. А вот, кстати, у меня тут обогреватель, но все равно он не работает. Блин, нужно залатать. Жалко, топор не продают. Что мне придется... О, лопата же есть. Я землей пока закрою свою заброшку. Ну, может, хотя бы дуть не будет. Возьму 6. Вот тут. Где еще? Вот. Нужно потом топор купить. Вот тут я закрою везде. Ну, вроде уже не дует.
Нормально уже как-то. Обогреватель. Во, вообще четко. У меня $21 остался. Офигеть. Что мне с ними делать? Ну это капец, я просто кошелек нашел. Давайте посмотрим это по домам. Тут двери вообще нет, это какая-то вышка. Давайте вот этот посмотрим, что в нем есть. А нет. Возьму один блок. Опа! Смотрите. Блин, как бы. Может, как-то киркой проломить? Давайте. Давайте. Туба! Так, никого нету. Что, возьмем? Золотой самородок. Ладно. Потом продам этот. Ну, я не в записи продам. И положу все эти деньги за этот самородок. Офигеть. Я самородок нашел. Ну, правда. Опа. Ладно, убегаем уже. Так, нужно дверь выломать у кого-то. Так. Пойду найду дверь. О, картофан. Да, надеюсь, скоро я смогу переехать в город. Там хотя бы нормально. А сейчас пока я в деревне, это не везуха. Так, что, пойдемте дверь выломаем. Найдем дверь. Вот. Все равно там никто не живет. Раз. Давайте. Ломи. Давай. О, да, во, выломал. Вот. Все, убегаем. Все, побежали в нашу конуру. Так. Ой. Да, вот. И в следующих сериях мы будем развиваться. Ладно, всем пока, с вами был я, Гейммастер. Сегодня в этой серии мы нашли кошелек. Тут были деньги. Золотой самородок. Ладно. Про это. Короче. И паспорт. Вот этот. Семен Николаевич. Ладно. Там не написано, где он живет. Наверное, потерял. И, короче, всем пока, с вами был я. Сегодня вот эти модные штаны купили. От Gucci. Я не знаю, правда, от какого они бренда. Ну, наверное, крутой бренд. Аж целых 11, я не знаю, сколько я потратил. $4 вроде стоит. Или 40. Ладно, всем пока.